Всем привет! Сегодня мы снимаем видео из Financial колледжа, Лондон, Канада. Меня зовут Евгений, я студент из России, обучаюсь по программе «Финансы». Сегодня я беру интервью двух студентов из Казахстана и Украины. Андрей приехал из Казахстана, закончил 12 класс High School и сейчас обучается на программе Civil Engineering Technology with Co-op. Также Юля согласилась дать нам интервью. Юлия учит маркетинг-менеджмент, одногодичный Certificate Program. И сегодня я поспрашиваю ребят, почему они выбрали Канаду, чем им нравится Financial колледж, какие рекомендации они могут дать будущим студентам. Начнем? Андрей, расскажи немного про свой бэкграунд в Канаде, в Казахстане, что ты закончил и почему ты выбрал образование за рубежом и именно Канаду. Я закончил 11 классов в школе в Казахстане, это лицей, с физико-математическим направлением. И в каждом году у нас был английский язык как предмет, так что мой английский достаточно был высок, когда я приехал сюда. И я выбрал Канаду именно потому, что я длительно выбирал страну для своего будущего образования, именно которая будет подходить моим требованиям. В требования входило такие критерии, как климат, чтобы был немного похож на климат северного Казахстана. Также возможности будущей работы и возможности открытия бизнеса. Все это пришлось на Канаду. И также 8 лет назад моя сестра приехала сюда учиться. Она тоже закончила, да? Она закончила университет, Western University, и сейчас успешно работает. Юля, что ты закончила в Украине? В Украине я закончила Киевский национальный экономический университет имени Вадима Гетьмана по направлению маркетинг-менеджмент, то есть у меня диплом магистра в этой сфере. Почему ты выбрала Канаду и почему ты вообще решила поехать учиться за границу? Знаешь, близко 2 лет назад я посетила выставку, ярмарку, которая проходила по поводу возможности получения образования за границей. И мне очень понравилась, в принципе, возможность поучиться в Канаде, развивать свой язык и апгрейд уровень знания маркетинга и менеджмента на высшем уровне, чем у нас в стране. Почему выбрала Лондон? Потому что тоже географическое положение, как и у Андрея, сыграло очень большую роль. Климат, да, наверное? Однозначно климат, потому что очень схожий с Украиной, с Киевом, с Житомиром, то есть у нас сейчас такая же примерно погода, как и в Украине. Также сыграла роль то, что моя программа имела digital и traditional маркетинг, что очень интересно по совмещению и занимает большой рейтинг среди остальных программ такого направления. Андрей, расскажи про свое обучение в High School в Канаде и какую ты заметил разницу в системах образования? Да, я учился в 12 классе в канадской школе. Это специальная канадская школа для интернациональных студентов, она частная. И мои предметы уже были по направлению инженерии. Как таковой civil или mechanical или electrical не было специального направления, но была инженерия, так как туда входила физика, химия и математика. Также еще английский язык. И, как правило, 12 класс в канадской частной школе – это взято большинство того, что мы учили в 11 классе в Казахстане, и часть университетского образования. Немного университетского образования, именно начало, то есть несложное. Сложно ли было привыкнуть к новой системе? Нет, все было достаточно просто. Чувствовалась ли языковая разница? Ну, я учился в школе, которая состояла в основном из китайцев. То есть международных студентов из Китая. И было очень мало канадцев, поэтому я в основном общался только с людьми вне своей школы и тренировал язык именно с ними. А способствовало ли обучение в международной High School тому, что ты улучшил свои знания английского языка, и сейчас тебе, я так понимаю, легче наверняка учиться здесь, в Financial колледже? В основном я улучшил свой язык только из-за того, что я подготавливался к IELTS и к тестам на проверку английского языка. Также я в основном общался с людьми с очень высоким уровнем английского, которые были рождены в Канаде. И чем больше ты общаешься только с канадцами, то есть людьми, которые говорят по-английски,
тем лучше будет именно твой английский. Если ты начинаешь переходить на какие-либо другие языки, естественно, твой английский немного приспускается. А ты где-то сдавал IELTS в Лондоне, либо... Я сдавал IELTS в Лондоне, да. Мгм. Юля, почему ты выбрала Фэншоу и именно программу маркетинг-менеджмент? У меня мое образование в Украине, как я уже говорила ранее, маркетинг-менеджмент, и мне нравится то, чем я занималась в Украине в этой сфере, потому что у меня опыт работы также в этой сфере около 3 лет был. Поэтому я решила, что если я хочу развиваться, я хочу однозначно развиваться в этой сфере. И в Канаде я нашла только 3 колледжа, в которых можно было продлить свое обучение, одногодичную найти программу интересную, которая бы покрывала все, что может быть интересно и актуально в этой сфере. И один из колледжей был Фэншоу, и он имел, как я уже ранее отметила, очень хорошее выгодное географическое положение и очень сильную программу. Поэтому я выбрала непосредственно маркетинг-менеджмент и Фэншоу. Как тебе Лондон? Город в целом мне очень нравится. Мне нравится, в принципе, очень сильно природа. Нравится колледж, его расположение. Очень большое количество корпусов. Всегда можно прийти, найти, где позаниматься, чем заняться, познакомиться с новыми людьми. Люди очень открытые. Всегда помогут, если ты где-то не знаешь, как куда добраться, всегда подскажут советом, в отличие от того, как у нас это происходит. Очень открытые, доброжелательные люди. Поэтому как бы я удовлетворена выбором города. Андрей, расскажи, почему ты выбрал Фэншоу колледж и Лондон? Я изначально слышал о Фэншоу колледже, и далее после Фэншоу колледжа я планирую поступать в университет, и я хочу, чтобы мои года обучения в Фэншоу засчитались в университете. И не так много колледжей имеют такое соглашение с университетами, так что я выбрал именно Фэншоу, так как они известны на всю Канаду, не только на... То есть имеет высокий рейтинг. Высокий рейтинг. И не только они известны в Канаде, но и в других странах. Так почему Civil Engineering Technology? Потому что я хочу себе именно техническое образование, которое будет воспринято очень положительно работодателями, и которая работа в будущем будет достаточно интересной для меня, которую именно я хочу, и высокооплачиваемая и престижная в Канаде. Юля, скажи мне, как тебе учебный процесс? Сложно? На самом деле, вначале, когда приехала, было очень сложно, очень страшно. Было страшно, что не успеешь все понять, не успеешь все сделать, так как... Ну, так и все поняла. Все-таки да, все-таки я все поняла. На самом деле просто много очень работ нужно делать непосредственно на компьютере, и разные сроки тоже выгорают именно непосредственно в внутренней программе образования FOL, в Фэншоу. Да, и поэтому как бы было страшно, потому что раньше не было опыта работы с такой программой. Но в принципе все преподаватели, все профессора и все студенты открыты помочь, подсказать, как учиться, что делать и как правильно, поэтому как бы совсем справилась. Все чем занимаешься в свободное от учебы время? На самом деле очень много времени провожу за учебой, большинство своего времени. А когда есть свободное время, то либо провожу его с друзьями, где-то гуляя, не знаю, на улице, потому что очень действительно красиво есть где погулять в Лондоне. Либо мне очень понравился фитнес-клуб La Fitness, я люблю туда ходить, либо поплавать, либо позаниматься в зале. Вот. Так что примерно так провожу. Расскажи еще про своих профессоров. Нравится ли тебе стиль преподавания? Помогает ли тебе? На самом деле, если сравнивать с профессорами в Украине, профессора в Канаде более открыты к общению. Можно всегда, например, назначить индивидуальную встречу с профессором, задать какие-то вопросы по баллам, которые ты уже получил, по работам, которые ты должен будешь сделать, задать вопросы по лекциям, либо что-либо, все, что вас интересует в плане обучения, либо в примерах или еще в чем-то. И профессора открыты к таким встречам и готовы помочь, подсказать, как бы с любым решением вопросов. Очень хорошо. Андрей, расскажи про своих профессоров. Нравится ли тебе стиль преподавания? Также какие у тебя отношения с другими студентами? Да, все профессора очень честные, они помогают студентам как могут в плане образования и получения навыков. Также они помогают советами. Можно очень запросто попросить помощи у профессора даже в свободное от учебы время, после уроков, либо в какое-либо еще время. Все люди, с которыми я учусь, они тоже очень
добрые и легко с ними общаться. Все также могут помочь без проблем, и То есть не тяжело найти общий атмосфера язык. очень интересная и веселая. Не тяжело найти общий язык, Дружелюбно. Дружелюбно, даже да. если есть разница языковая, да? Никакого языкового барьера здесь нет. Некоторые национальные студенты также испытывают некоторые дискомфорты в именно описании чего-либо очень сложного и продвинутого в плане языка. Это определенная лексика, да, используется? Да, есть определенные сложности в лексике, но с этим легко справляются. А с какими сложностями ты лично столкнулся? На данный момент у меня нет никаких сложностей. Первый семестр очень простой, для меня особенно, так как я уже проходил обучение в high school. И Повторяешь большинство- материал, получается. Да, но, конечно же, я получаю очень много нового и интересного. Мгм. Чем занимаешься в свободное от учебы время? Все зависит. Могу пойти в тренажерный зал, работа part-таймом, общаться с друзьями. Можно поехать в любой другой уголок Онтарио очень запросто, без каких-либо документов. Очень живописные и красивые районы. Занимаешься ли ты волонтерством? Да, занимался волонтерством. Здесь записывается каждый час вашего волонтерства, которое вы Это очень провели. важно, да, здесь. И это играет очень большую роль при трудоустройстве. Также work experience играет очень большую роль при устройстве на работу. Мгм. Андрей, какие рекомендации ты можешь дать будущим студентам? Тренироваться говорить именно на английском, изучать как можно больше материала именно по стране, в которой вы хотите поехать, в данном случае Канада. Можно приехать, допустим, на 1 месяц или на 2 месяца, чтобы посмотреть, как здесь живут люди, как они общаются, что им интересно. И тогда вы будете буквально своим среди чужих. Также можно, наверное, изучать материал в своей среде, да, в которой ты хочешь обучаться. Да, в свободное время можно изучать тот материал, который будет у вас в будущем, и поднять свои оценки. Юля, расскажи про свою студенческую жизнь. Чем можно заняться в колледже? Чем ты занимаешься именно в колледже? На самом деле в колледже можно много чего интересного придумать. По территории всего колледжа развешаны доски и объявления с календарями, на которых написаны объявления, что планируется проводиться в этом месяце, в какие дни, где это будет проходить, и как бы бесплатно это мероприятие или платное. Большинство мероприятий бесплатных, в них можно поучаствовать, помочь в организации, можно поволонтерить, в том числе делать фотографии. Даже не все студенты как бы официально волонтерят, а просто помогают, стараются что-то делать для колледжа, чтобы заводить новые знакомства в таком плане. Но на самом деле очень многие студенты учатся. Учатся. В том числе и я. Хотелось бы также отметить, что в колледже работает большое количество сервисов, начиная от того, что вам могут помогать в учебе. У нас есть Learning Center. Если вы отстаете по каким-либо предметам, у вас какие-то проблемы, вы хотите индивидуальные встречи, можно без проблем обратиться, вам помогут, все расскажут. А также волонтерские программы работают в международном офисе. И хотелось бы также отметить, что кампус, наверное, не описать кампус, да, в 2 словах. Наверное, лучше снять новое видео и показать, да, наш кампус. Здесь очень много зданий, у нас около 20 зданий, тренажерные залы, различные резиденции. Что у нас еще есть? У нас есть саб, где студенты могут в Да, у одно нас время есть. просто провести время, погулять в боулинг, да, по-моему. Свои есть рестораны, я свои не знаю, магазины. Бильярд, да. Свои ресторанчики, магазинчики, куча мест, где можно покушать, просто пообщаться со студентами, либо готовиться вместе, не знаю, провести время можно. Многие студенты делают домашнюю работу в study rooms. Их можно также бронировать, то есть собираешься с друзьями и спокойно работаешь. Вы работаете в study room? Да, мы работаем либо в study room, либо иногда в библиотеке, потому что здесь можно без брони посидеть, позаниматься, если есть свободное место. Либо еще можно пойти в здании F, есть тоже много аудиторий, где можно сесть, закрыть двери, позаниматься, сделать какие-то групповые ассайменты, когда нужна и тишина, и сосредоточиться, и чтобы несколько человек работало вместе. Пользуетесь ли вы IT-технологиями, которые представлены в колледже? Я имею в виду компьютерные лаборатории, сервисы по распечатке документов.
На самом деле у меня этот семестр очень сильно был основан на диджитал-маркетинге, поэтому как бы я только в один день из недели не носила компьютер свой, поэтому все работы были на компьютере, и они сдавались либо в виде каких-то тестов, либо в каких-то электронных ассайнментов, либо чего-то именно на моем компьютере, что я делала. Поэтому я не особо что-то печатала, практически ничего не печатала в этом семестре, и не нуждалась в компьютере, потому что постоянно носила свой компьютер каждый день, да. Андрей, какие твои планы на будущее? Я планирую закончить фэншу весьма успешно и получить advanced диплома. Далее получить permanent resident статус после 1 года работы. И после этого поступить в университет на свое направление и продолжить обучение там. Получить степень бакалавра? Да. Понятно. Юля, ты что планируешь делать после колледжа? Я не знаю, что я планирую делать конкретно после колледжа, потому что я еще не знаю, буду я продолжать следующий год учебы, либо останусь, но вот на следующий семестр я планирую заняться тем, что сделаю себе права, водительские права здесь, и хочу начать волонтерить, потому что в первом семестре как-то была раскачка немного, и немного было не до этого. Вот. Ну и, конечно же, закончить успешно следующий семестр. Спасибо вам, ребят. На этом сегодня все. Мы заканчиваем свое видео. Если у вас есть какие-то вопросы, пожелания, пожалуйста, оставляйте свои комментарии под видео. Мы с удовольствием вам ответим. Ответим? Конечно. Ответим. И ждем вас. Приезжайте к нам уже скорее. Пока.